Также Зеленский в интервью Аксиос рассказал, что он снова запросил у Белого дома дальнобойные ракеты, которые могли бы заставить Путина сесть за стол переговоров. Но даже это не главное. Зеленский обратился ко всем российским чиновникам и тем, кто в Кремле просьбой уточнить, где именно находится бомбоубежище, потому что Зеленский сказал, если у него будет дальнобойное оружие, он обязательно ударит по Москве и в целом надо быть готовым укрываться от украинских атак. И вот Когда он рассказывает про то, как он будет бить э, вглубь России, а что сейчас не пытается, а сейчас не бьет, так э, по российским городам уже неоднократно прилетали и дальнобойные ракеты, и я уж не говорю про беспилотники, а уж сколько раз он Москву пытался атаковать, и теперь он что-то там пытается угрожать в очередной раз. Вы знаете... Э, э, не, и, может, там Трамп... контекст справедливости ради изменился. Речь об исторических территориях Российской Федерации, э... и Трамп якобы от Азвало розрішення наспілотники прилітають. Виш ви ж знаєте і в Москву. Та історичська часть чекайте, прилетять не тільки безпілотники. А що стосується заяви Трампа, то президент США чітко сказав, що Україна з підтримкою Європи і НАТО може повернути усі окуповані території і відновити свої кордони у майбутньому. И Трамп навіть закликал Краины Альянсу нарешче сбивать дроны и выныщивачи, которые залетают в их воздухе, на что Польша уже сказала, что так и сделают. Давайте руководство двумя вещами. Первое. Соединенные Штаты Америки – это наш глобальный геополитический соперник, противник. Ну, давайте искать… Вещи называть своими именами. Противник, Давайте конечно. называть вещи своими именами. Это первый пункт. Пункт второй. Сегодня во главе этой страны находится человек, президент, который много чего говорит. Я предлагаю по-прежнему. Это человек, который требует ситуативной реакции. Это человек, которого нужно оценивать по тому, какие действия он будет предпринимать, а не то, что он Тут, звичайно, пропагандист правий, головне не слова, а дії. Та мені здається, що вони вже є. І Зеленський з Трампом домовилися, що Європа закупить зброю і передасть її Україні. Ну і до речі, вона вже нам йде.